Добрый день, зрители нашего канала. Сегодня начинаем видео с автомобиля. Внутри пробег 128, это Hyundai Tucson у нас. Слышно и слышно на видео, на холодную очень хорошо слышно, под нагрузкой. Особенно стук. Ну, что тут объяснять, как обычно, это у нас задиры поршневой группы. Так, давайте выйдем, послушаем снаружи все это дело, как это звучит. Снаружи это гораздо хуже слышно, то есть начальная стадия задиров, то же самое, автомобиль запустили в морозы, и вот что произошло. Появилась трещотка. Вот. Слышно хорошо даже здесь, в принципе, это все дело. Давайте заглушим машину. Так. Машина у нас 16-го года. Будем разбирать, смотреть, что внутри у нас по цепочке, по валам, по вкладышам. То есть головка в любом случае 100% капремонт, потому что машина на газу, 120 тысяч пробег. В любом случае седла, клапана подсели. Поэтому надо будет все шорошить, фаски снимать, притирать. В общем, полный капремонт, притирка здесь не обойтись, так как машина на газу, еще раз повторяюсь. Ну а так, в принципе, антифриза у нас маловато, но скорее всего где-то в стыках газового бежит, как обычное дело это. Где врезаются в заводские шланги, там постоянно начинается плевить. Ничего с этим не сделать, постоянно. Так, ну что, приступаем к разборке и попутно будем все показывать вас, что да как внутри у нас по износу. Так, ну что, поснимали все навесное. Клапанная передняя крышка, впускной коллектор. Итак, ну что, единственное, за что можно любить газ, так это за то, что мотор всегда чистый. Осадка от бензина нет никакого, сажи нет, и как итог чистое масло. Так, по цепочке, в принципе, не вытянутая. Натяжитель стоит без фиксатора. Не оптимовский, не НД. В любом случае, натяжитель будем менять 100% по цепочке. Сейчас еще посмотрим, посмотрим состояние башмаков. И там уже определимся. Ну, на взгляд, то есть натяжитель практически тоже не вышел. Нормально все. Так, что еще сказать хотелось? Ну так, в принципе ничего. Антифриз бежал. Вот. Здесь все в антифризе, особенно снизу, видно хорошо, что бежало. Катализаторы были удалены на автомобиле уже, то есть и верхний, и нижний, конечно, зря удалили, ну ничего страшного, уже удалили. Нижний я бы в данное время советовал бы оставлять, то есть развалится, хрен с ним, вылетит. То есть так хотя бы запаха не будет такого сильного, тем более на газу, я думаю, даже был бы нижний катализатор на газу, мне кажется, этот автомобиль прошел бы осмотр сам. Многие сейчас говорят, вот у нас с осмотрами начинают браться, ну как бы слабо в это верится, но все же факт в том, что вот на газу и нижний кат, если бы стоял, верхний бы убранный, нижний стоял, то скорее всего прошла бы она. Хватило бы его дожечь, остатки газа. Так, ну а так в принципе ничего такого здесь нету. Сейчас снимаем цепочку, снимаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим, что там в цилиндрах у нас происходит. Разбираем дальше. Сняли ГБЦ. Вот что имеем. Второй цилиндр, третий. Ну, третий еще более-менее, а второй задренный совсем. Так, по первому и четвертому вопросов нет. То есть их только-только начало подзадирать. В данном случае задрало второй цилиндр. Не четвертый, как многие пишут, а второй. То есть тут с охлаждением ну, вообще никак не связано. Ничего. То, что там пишут, прокладки сверлить. То, что там говорят, четвертый цилиндр задирает из-за того, что помпа стоит возле первого. Ерунда полная. Опять же, хочу сказать по маслу. Многие начинают писать комментарии. Вот 5.30, 5.20 не помогло, задрало. Еще раз повторюсь. Масло 5.20, 5.30 не спасет от задиров заводские моторы. Оно облегчит ремонт и сделает его дешевле. То есть вкладыши будут живые на жидком масле, муфты, распредвалы. Цепочка будет, скажем так, менее вытянута, чем на 5.40, 5.50. Так как 5.40, 5.50 имеет более толстую масляную пленку. На данных моторах это не есть хорошо. То есть гораздо больше трения, естественно, цепочка быстрее вытягивается, естественно, вкладыши быстрее изнашиваются, так как минимальный зазор, а масляная пленка толстая, не предназначена для этих моторов. Поэтому решайте сами, выводы делайте тоже сами. Опять же скажу по поводу того, что задирает их зимой, а не летом в жару. Какие тут перегревы, я тоже понять не могу.
Успокойтесь уже, пожалуйста, этими форсунками, не спасут они здесь, не нужны они здесь. То есть GDI, да, турбо, да, атмосферный, MPI нет, не нужны они. Наш вердикт таков. Так, ну что, в принципе, осталось 3 болта крепления мотора. И достаем блок, разбираем, смотрим, что там с коленвалом, с вкладышами. Данный автомобиль ездил на Mazda Shell Helix Ultra 530. В багажнике лежит канистра, кому было интересно. Так, ну что, снимаем блок. Разобрали полностью мотор, все промерили. Коленвал в размере, то есть вкладыши коренные почти все в идеале, кроме одного, двух даже, я бы сказал, где это у нас. Так, это у нас 4-й, вот он 5-й. Грязь попала. 2. То есть 2 пары закажем коренных вкладышей. Шатуны, естественно, все, так как обычно. Здесь также стояли один тефлон, другой обычный. То есть вот что с обычным. Опять-таки зажали трехслойные вкладыши, полностью тефлоновые, и по зазору получили от 4 до 3 соток зазор. То есть шатун перед тем, как зажать вкладыши, замерили также, что потому что у наших моторов есть такая болячка, их вытягивает. В данном случае шатуны все, скажем так, целые, не провернутые, ничего не вытянутые. Поэтому зажали новые вкладыши, тефлон полностью. Номера, кому интересно, этих тефлоновых вкладышей, вот он, либо замена E005 в конце. То есть по зазорам, по шатунным вкладышам все отлично. Меняем только, получается, вкладыши, поршневую. Опять же таки, вот у нас 2-й. Так, подождите. Почему 4-й? 3-й. Так. 2 4-х перепутали. Значит, перепутали. Вот он 4-й поршень. Практически, то есть идеальный. То же самое по стенкам цилиндров. Сейчас покажем вам. Вот он у нас блок. 2-й, 3-й, 4-й, 1-й. Ну, естественно, 2-й больше всех пометили. Получается, один перепутали. 2-й с 4-м. Ничего страшного. Вот оно, в общем, все это дело. Как выглядит поршень. Вот этих вот прорезей с обоих сторон хватает вполне на охлаждение. То есть, видите, да, как все вымыто. Никакого нагара, ничего нет. Его, в принципе, вот этого вот дела хватает вообще поза глаза. Какие тут форсунки еще стоят, для чего, непонятно. Кольца маслосъемные, не запавшие, не залегшие. Шевелятся, в круг поворачиваются. То есть, ну это опять же таки плюс газа. То есть не было бы газа, было бы, наверное, по-другому все. Но как есть, то есть кольца не залегли. Вот этих прорезей вполне хватает для охлаждения. Вот выше глаз. Коленвал в размере, все шейки абсолютно. То есть ничего не нужно будет делать с коленвалом. Меняем две пары коренных вкладышей. Тут даже грубо видно, ну закажем опять-таки самые полные, потом будем промерять. Скорее всего, зазоры, ну, может быть, даже на новых чуть побольше будет, на полсотки, сотка. Как показывает практика, новые вкладыши маленько, зазоры больше, чем старые заводские. По головке, естественно, полный капремонт. Как я уже говорил, раз она на газу, то есть, чтобы 100 раз не делать это все дело, сразу же полностью шарошка, снимание фасок, притирка, ну и сальники, естественно, попутно все это дело будет меняться, делаться. Так, в принципе, все. Блок 0.5 выйдет, тут не сильно, только-только начало. 100% выйдет, то есть у нас до этого один случай уже говорил, да, АИ-40 не вышло, пришлось гильзовать. То есть стучал он хорошо, этот нет, только начал стучать, поэтому 0.5 в легкую выйдет. В принципе, получается поршневая, вкладыши шатунные, 2 коренных комплекта, гидронатяжитель, комплект прокладок. Ну и, в принципе, все, больше здесь ничего не потребуется, все остальное в хорошем состоянии на моторе. Так, ну что, отвозим блок, отвозим головку в моторный, начинаем делать, пока блок точится, и отмываем запчасти. Пока на этом все. Так, ну что, все готово у нас, сборки Тусана, отмыты запчасти, блок расточен. Идеально. Тут, говорит, хона не видно, вот он. Сильно грубый хон, это тоже очень плохо. Кольца с нашей мгновенно истории были такие в конце 90-х, когда нечем было нормально хонинговать, там шкурками, не шкурками, чем только не хонинговали. Некоторые люди даже делали как, то есть на обкатку ставили одни кольца, 1005 проезжали, и потом уже ставили оригинальные кольца и ездили, чтобы этот хон смягчить. То есть в данное время это все алмазное происходит, хон очень хороший,
такого не происходит. Стирание колец, скажем так. Поршневую перепрессовали. Все хорошо. Сейчас будем выставлять тепловые зазоры на кольцах. Одну шейку замеряли вкладышей. И вот еще 3 лежит. Коренные вкладыши лежат. Они уже промеренные. Так, поэтому сейчас будем укладывать коленвал. Выставлять тепловые зазоры на кольцах обязательно. Обязательно нужно выставлять. Иначе позадирает, если не будет зазоров. Далее, по поводу опять-таки задиров. Вот этих вот прорезей хватает для охлаждения больше, чем... То есть форсунки ставить не надо. Это делаете хуже только кольцам. Куда еще больше рассверливать тут дырки? Масло слюны. То есть это я не понимаю. Кто там сверлит их, усиленные кольца ставят. Ну что за бред-то вы городите, люди? Тут и так довольно-таки большие отверстия. Поэтому ничего этого делать не нужно. Задиры не придут. Задиры приходят из-за того, что малый тепловой зазор, снашивается тефлон быстренько, ну либо каталик разваливается. В основном это снашивается тефлон, и все, в морозы происходят задиры. Ни одного задира не было по лету на данных автомобилях. Все приезжают по зиме, либо начинают брякать зимой, а уже делают летом. То есть по лету не слышали ни одной истории, чтобы у кого-то задрало в пробке этот мотор и стучало. Нет, такого не было. Поэтому, пожалуйста, успокойтесь. Далее, по поводу масла. Почему заливать надо жидкие масла? Да потому что вот этого, чтобы не происходило, вот это вот делает все густые масла. То есть толстая масляная пленка махом стирает верхние слои трехслойных вкладышей. И происходит проворачивание, то есть увеличиваются зазоры, потеря давления и проворачивают вкладыши эти. Поэтому жидкие масла, только жидкие масла заливать в эти моторы. Так, ну что, все, приступаем к сборке двигателя. Вопрос тоже, вот как люди умудряются собирать моторы, когда тепловых зазоров на кольцах вообще нет. Вообще их просто нет. Я не понимаю, как они у них там ездят, сколько они у них ездят там. Их там практически вообще нет. Еще раз говорю, берется алмазный надфиль и торцы подтачиваются до 3 десяток, чтобы этот мотор ходил долго. 3 десятки, не меньше. А кто пишет, что не надо подтачивать, ну извините, ребята, собирайте так, как вы хотите. Установили блок на место, привернули крепление в круг. Сзади приворачивать ничего не надо, так как это передний привод. Поверхность вся обезжирена, почищена. Все чистенько, все хорошо. Сейчас будем устанавливать ГБЦ. По ГБЦ у нас полный капремонт был. Притирали, снимали фаски, шарошили. Так как автомобиль на газу, маленько выпускные подсели чуть-чуть. Поэтому самих клапанов в станке пятачки маленечко сняли. Чуть-чуть буквально. Так, ну а так в принципе все. Клапана в станке все почистили, раковины все убрали. Раковин там абсолютно сейчас никаких нету. Сальники заменили. Болты у нас смазаны, приготовлены. Смазываем для чего? Для того, чтобы они не хрустели при затягивании. Когда их не мажешь, либо мажешь маслом солидовым, они хрустят и не дают полностью протянуть ГБЦ. Поэтому рекомендуем мазать Mobius синей смазкой. Идеально тянутся болты. Также этой смазкой мы мажем болты, крепления бугелей, постели коленвала, там по-разному у кого как на машинах стоит. Чтобы тоже протянуть качественно и для полной затяжки. Бывает тоже те болты похрустывают, не дают протянуть. Поэтому как-то так. По зазорам от 4 до 5 соток у нас в цилиндрах между поршнями и гильзой. Задиров не будет. Никакие форсунки, еще раз говорю, не нужны. Грейте хорошо машины, заливайте жидкие масла и все будет хорошо. Так, ну что, приступаем к установке ГБЦ. Протянули ГБЦ, установили распредвалы. Поставили цепочку. Цепочка у нас старая, к ней вопросов не было. Точка, метка. Снизу то же самое. Натяжитель, естественно, новый. Так как это вещи одноразовые, ставить их старые нельзя. Ни в коем случае. Иначе произойдет беда. Позагибают клапана, придется заново все разбирать. Так, ну а так, в принципе, все. Передняя крышка сейчас ставится. У нас клапанная крышка. Ну и осталось, в принципе, немного. Продолжаем сборку. Запустили автомобиль, прокачали всю систему. Масляную, антифризную. Повторюсь, без прокачки системы давления масла запускать автомобиль нельзя. Чтобы прокачать давление масла, нужно вывернуть все свечи, оцепить датчик коленвала, оцепить фишки форсунок, прикрутить масляный фильтр, крутануть раза 3 мотор, секунды по 3 побежит с масляного фильтра, завернуть фильтр, еще 3 раза крутануть, погаснет давление масла лампочка, после этого все собирается обратно, фишки одеваются и запускается автомобиль. Также шкив нельзя затягивать без прокачки давления масла. Запустили автомобиль, пошло давление, затянули шкив хорошо. Все, чтобы не было проскока цепи, иначе будут проблемы. Далее, чтобы прокачать антифриз, верхний патрубок заливается литра 3,5 масла.
Остальное заливается в расширительный бачок, так как на НД моторы прокачиваются очень плохо. Чтобы избежать воздушных пробок и перегрева при вот запусках, надо делать именно так. И быстрее, и безопаснее. Далее, про задиры, что хотелось бы сказать. Прогревайте автомобили по зиме, ставьте подогреватели 220 гибаста, без разницы. Заливайте правильные масла, не гуще 5,30, 5,45, 50 лить нельзя. Противопоказано, все современные моторы работают на жидких маслах. В данных моторах почему происходят задиры? Малый тепловой зазор, зима, масло густое само по себе становится. И при пусках, то есть поршню некуда деваться, при перекладке его начинает драть. А задирает его после того, как изнашивается тефлон. То есть тут уже, кто много ездит и мало прогревов, у того мотор, естественно, дольше ходит. Кто, скажем так, мало передвигается, в основном только холодные запуски, вот, пожалуйста, вам задиры будут раньше. То есть как-то так. Они в любом случае на этих машинах придут. Только рано или поздно зависит от хозяина. Ну, либо если на такси, то он, конечно, будет ездить без задира, без проблем, долго и счастливо. Летом эти моторы не задирают, еще раз говорю. Охлаждение, форсунок не надо ставить. Хватает шатунов, там, коленвала, разбрызгивает так, что мама не горюй. Масло там в разные стороны летит. Не надо никакие форсунки ставить. Для чего этот бред делают люди, я не понимаю. Развод на деньги, по-другому это объяснить нельзя. То же самое и плоскошлифование делают на всех моторах. Ну, нам не лень чистить прокладку, то есть блок ровный. Зачем это все делать? По-другому нельзя. То есть все эти плоскошлифования, это тоже лишние затраты, никчемные. То есть не нужно это. Промеряются все плоскости, естественно, перед установкой, сразу же при разборке. Мерится плоскость ровная, все, ничего не нужно делать. Чистили прокладку, обезжирили хорошо, поставили, все отлично будет. Так, что еще сказать? Да, в принципе, наверное, все сказали по данным моторам. Пробег я уже, мне кажется, говорил в начале видео, но давайте еще раз посмотрим на одометр. 128 тысяч автомобиль прошел. И здравствуйте, задиры. Так, ну, в принципе, прошел он немало, хорошо, скажем так, для этих моторов. Но и немного, бывает и больше. На этом, наверное, будем заканчивать наше видео. Грейте автомобили, заливайте качественное масло, заливайте качественный бензин. Не на левых заправках, где там куча осадка выдает этот бензин при сгорании, а нормальные заправки, чистый бензин, чистое масло, и будет вам счастье. До новых встреч, до свидания.